Пора купаться! Привет! Сегодня мы будем купать семью свинки Пеппы. У меня для них 4 тазика. Один для Джорджа. Красный. Один для Пеппы. Полосатый. Розовый для папы свина, а голубой для мамы. Вот и пена. 4 флакончика. Мочалки. Кувшин с водой. Мойся, папа свин. Вода. Ух. Мойся, мама свинка. Ой. Ха-ха. Мойся, Пеппа. Мойся, Джордж. Мойся, динозавр. О, голубая пена. Для Пеппы и Джорджа пена из маленьких флакончиков. О, голубая мочалка. Приятно. Фиолетовая мочалка для мамы свинки. Я готова. Мой меня, пожалуйста, Маша. Оранжевая мочалка для Пеппы. Я буду чистая и красивая, правда, Маша? Конечно, Пеппа. Поворачивайся. Зеленая мочалка для Джорджа. Он тоже должен быть чистым и красивым. И динозавр. Динозавр нарисован на футболочке Джорджа. Его мы тоже как следует намылили. Когда одежда чистая,
Детки такие красивые. И игрушки тоже. Чистый динозавр! Чистый динозавр! Чистый динозавр! Пришел мой слоник душ. Привет! Вода! О, водичка! Папа свин чистый. Ополаскиваем маму свинку. Ой, еще разок. Ополаскиваем Пеппу. Спасибо. Ополаскиваем Джорджа и его динозавра. Пора вытираться. Голубое полотенце. О-о-о! Я мылась фиолетовой пеной, фиолетовой мочалкой, а теперь Маша меня вытирает фиолетовым полотенцем. Красота! Для Пеппы я приготовила розовое полотенце. Осталось вытереть Джорджа. Джордж сам. Джордж любит мыться. Молодец, Джордж. Все, кто любит мыться, молодцы.